Чимало свят дарує нам весна, як в рідний дім повернення з дороги, та є найбільш хвилюючим для нас величне свято Перемоги. Цьому році ми святкуємо 58-му річницю з Дня Великої Перемоги. Лише вдумайтесь цю дату, минає більше півстоліття. Але й дотепер вони, ветерани, фронтовики, пам'ятають свій перший і останній бій. Радісний день перемоги. Та шанують пам'ять тих, хто вже відійшов у вічність. В одну мить чисте безхмарне небо почорніло. А квітуча земля застогнала від розривів бомб і снарядів країну, в якій ще декілька хвилин тому життя протікало мирно і спокійно, накрила страшна звістка. Почалася війна. Великая Великобритания война меня застала кадровым военным. Я с 38 года уже был в кадрах Красной Армии. Война меня застала в Чернигове. Это был обыкновенный, советские люди ждали обыкновенный выходной день. После трудовой недели каждый планировал... Значит, как провести этот отпуск или в гостях, или на пляже, или на прогулке в лесу, и ложась спать, никто не знал, и сейчас население, что этому дню суждено будет войти в историю, как трагический день. Мы военные уже были на казарменном положении. Кто в отпусках был, отзывали. было частично проведена мобилизация, скрытая, так называемая скрытая мобилизация запаса, но это в основном на укрепление вот э, западных этих э, границ которые после 39-го освобождения западной Украины так это дело <coughs> и по сути не осуществилось. А я молодой был еще парнишка, что там учился, работал как-то, ну война, война, думаю ну что ж я еще молодой был Думаю, как оно это идет. А родители уже беспокоились, что тоже. Ну, а меня уже призвали в ноябре 41 -го года. Уже еще 18 лет не было, а уже призвали так. И направили в Томск, Белоцерковское военно-пехотное училище, которое было во время войны эвакуировано в город Томск. К маю месяца 42 года присвоили звание младший лейтенант и по требованию Калининского фронта, тогда еще был военный совет, нас, командиров взводов, направили в распоряжение Калининского фронта. Война меня застала в Воронеже. Я учился в ФЗУ на Токаре и работал одновременно на заводе имени Ленина. Немец подходил уже к Воронежу, уже левобережье было занято. Завод эвакуировали на Урал, значит, а я, я был, имел бронь. Я на завод не поехал на Урал, я остался, и меня забрали в армию. 23 февраля я уже был на фронте, на Калининском фронте под Ржевом. Белый там Ржев, вот. Я, значит, там был разведчик-наблюдатель артиллерийских войск. Я был тяжелой артиллерии. Это у нас был три дивизиона 122 и 152 орудий. Я был разведчиком по выявлению вражеских огневых точек. Запеклі жорстокі бої точилися на усіх фронтах. Земля горіла під ногами.